Джозеф Джостар, самый крутой. Он пиздит всех вокруг своей ногой. Ну и хамонем. Лиза, Лиза, а вот Цезарь. Хотят они все камень достать, какой-то нахуй, блядь. А где-то там далеко в колонне порвалось очко. Из камня восстали, блядь, чтоб камень забрать. Ну вот проснулись мужики, готовы дать тут все пизды. Чтобы камень себе взять, пролетариат тут основать. Тупо, блядь, без баб, ведь нахуя, скажите, нужны бабы. Как кровавый шторм, ну прямо как кровавый шторм. Джили Джостер пиздит всех своих тупых, блядь, врагов. Только одно, похоже, Цезарь пидор, потому что сдох. И он теперь среди богов. Ну что, блядь, Цезарь?